Я 30 секунд назад поздравил тренера команды вот, соперницы с очень хорошей игрой и с практически победой. Они заслуживали своим характером, самоотдачей, концовкой, может быть, и более положительного результата. Да, обидные промахи. Были такие обидные промахи у нас. Вот. Но мне, надо говорить о нашей команде, поэтому скажу так, что моя ошибка была, когда мы повели там 25 или 27, вот такое должно быть обозначено Вот в этот момент я, видимо, где-то не доглядел, потому что нужно было эту игру продолжать. Вы прекрасно видели, что такое фера свежая и что такое фера изнеможденная. Да? Две огромные разницы. Быстрые фолы тема Щука, 4 фала долгое время просидел на скамейке. Довольно быстрые 5 фолового танца, которые выбыл из игры, настолько сократили ротацию, что конец игры мне приходилось просить ребят помогать другим бежать. Понимаете? Ну, я это утрирую, да. Но они просто не могли уже двигаться. Такие свойства организма у некоторых ребят, которые не могут, они должны каждые 10 минут получать 3 минуты отдыха вот, по состоянию своего организма. Этого сделать было возможности никакой. Ну и вторую ошибку я допустил за 4 минуты, когда талантливого, хорошего парня Мак, Макса Теряника, который вполне по силам ему. Но ну вот он холодный его шел в таком нацеленном на победу зале против нас, да, в те игру, которая складывается в данный момент против нас. И, конечно, эта команда немножко еще подкосила, дополнительно. Это две мои ошибки, которые в конце. Ну а по большому счету все объективно, состав сузился и игра перевернулась на 90 градусов. Ну, по всей вероятности того преимущества, которое было в первой половине, нам ну, хватило. Спасибо. Все, спасибо. спасибо. А вот интересно, как мне держится. А вот функционал, получилось, что где-то они заработали во время начала сезона.